Речь о том, плохой он. Я тут не знаю, что. Вот скажите, ребят, как вы относитесь к этому, что машина? очень я вам скажу. Что я в интернете по телевидению смотрел, что вот эти гонки, вот это ралли, будет особое отношение к экологии. Потому что было много протестов, что вот ралли, экология. И все участники ралли, и там и кто делает ралли, обещали, что в этот раз будет особое отношение к окружающей среде, к экологии, к всему остальному. Ну, дорогие участники, тут, по-моему, без комментариев. Здесь не пойму инцидент, потом мы разберемся. Вот участники, Прикладывается масса усилий, прикладывается масса труда. Мы вроде как за здоровый образ жизни, за все остальное. И тут местные жители купаются детки, и мы просто приходим, начинаем мыть квадроцикл, в котором там. Там, где люди, у них здесь нет пляжей, здесь нет Черного моря. Вот это единственное место, где люди могут отдохнуть, помыться там. Зной. И поступаем. Как вы думаете, в следующий раз отношение будет какое к нам? Приехали какие-то мажоры с Киева, с Донецка, с Москвы, уроды, гады и так далее. Вот это маленький сюжет, который снят. Этих фактов гораздо больше. И вот те бабушки, которые живут в селах, и машины по ним проносятся скоростью 120, доказывая, что кто-то может ехать быстро. Доказывать быстро надо ехать, объезжать россиян. Вот там надо доказывать, а не гонять по селам. У нас только середина гонки, нам еще очень далеко ехать. Часть Житомирской, Ровенской, Волынской области. Дорогие друзья, участники и спортсмены. Мы дети своей страны. И не надо показывать, что мы какие-то плохие люди. Пожалуйста, я вас еще раз прошу. В селах, где нет твердого покрытия, ограничивайте скорость свою до 20 километров, до 30 километров в час. Этих сел на пути не так много, их 5. Вы максимум потеряете 3-4 минуты на всем промежутке. Но впечатление, эмоции людей и испорченное потом о нас общественное мнение будет на года пожалуйста, сделайте так, чтобы к нам относилось. Ребят, вон первое лояльное предупреждение. Это вас показали, потому что вы есть. Таких людей мы можем показать еще очень масса. Это не потому, что вы там как-то к вам предвзятое отношения. Так делать нельзя. Вы можете оправдать, что это делают механики. Это не вы. С вами люди рядом, они так делают, так делать не надо. Ну, Всем понятно цель брифинга на сегодняшний день. Это не казнь, это предупреждение. Поймите, что у нас в прошлом году, у нас, вам понравилась реклама, да, нас хорошо отрекламировали, нас знали везде, и в Америке, и в Бельгии, и все остальное. Я хочу, чтобы нас знали с другой стороны. Спасибо. Всем спокойной ночи. Завтра мы будем блюсти, следить.